Тёма, что ты делаешь? Тёмка, ну расскажи маме, что ты делаешь? Готовишь шашлыки жарить, да? Тёма. Поджигаешь, понятно. Поджигаешь. Хорошо получается, да? Ну давай, я помогу, давай. Бери второй, потом горячий, давай. Дима, ты выгодал выходные, да? Выгода? Это выгода. А, выгода. Хотя я ему говорю, хватит, меня уже скоро родственники узнавать не будет. Ну да. А что так? А что ты там ищешь? Что ты там нашел? Скажи маме. Дрова выбираешь? А? Ты балуешься? Нет, тут не так горячее. Да, будет горячая. Ты складываешь, так? А, ты их складываешь, дрова, да? Вот так, аккуратно, правильно, чтобы везде был порядок, да? Молодец. А? Складываешь, складываешь. Не? Смотри, как ты прям это, башня получится, да? Башня? Хорошо. Высокая башня получится? Да? Класс. Вот это да. Где-то высмотрел. А как складывают? Вообще профессионально. Молодец. Бабе дрова рубать. Молодец. Ну как все в стопочку аккуратненько сложил. Умничка. Складывай, складывай. Вот так. Ровненько, да? Молодец. Последняя осталась, да? Ложи на самый верх. Или не надо?